Всем доброе утречко. Утро начинается у меня не с кофе, вот с таких вот вкусняшек. Active Generation плюс 50. Здесь масла для мозгов, для зрения, для общего иммунитета. Но Active это вообще просто крутышка, потому что он насыщает наши клеточки витаминами и кислородом. И вот такой вот коктейльчик. Всем вам хорошего дня, отличного настроения и главное здоровья, позитива. Пока-пока.